Первый блок CSS курса. Урок первый. Давай начнем с самого начала. Если ты только входишь в веб-разработку, для тебя CSS может казаться чем-то абстрактным. Цвета, отступы, какие-то странные свойства. Поэтому в этом уроке мы спокойно разберем, что такое CSS, зачем он вообще нужен и как он связан с HTML. Это базовый урок. Если здесь все станет понятно, дальше курс пойдет намного легче. CSS — это язык стилей. Полное название — Cascading Style Sheets или каскадные таблицы стилей. Если говорить просто, CSS отвечает за внешний вид сайта. HTML говорит браузеру, что находится на странице. Заголовки, кнопки, таблицы. А CSS говорит, как это все должно выглядеть. Цвет, размер, расстояние, расположение. Очень удобно представить это так. HTML — это структура и смысл, а CSS — это оформление. Как выглядит HTML без CSS? Если открыть HTML без CSS, браузер все равно покажет страницу. Но она будет выглядеть максимально просто. Это стандартные стили браузера. Не то, что мы всегда видим на сайтах. И вот тут появляется CSS. Он позволяет нам взять контроль над тем, как выглядит страница. Посмотри на этот пример. В HTML у нас есть заголовок «Привет, CSS» и обычный параграф текста. Это мой первый стиль. На странице браузера для этих элементов применил дефолтные стили. Какой-то отступ между ними, черный цвет для всех элементов. А сейчас мы возьмем и скажем браузеру: сделай все заголовки H1 на странице красного цвета и увеличь размер текста. А ниже обратимся ко всем параграфам текста, сделаем их синими и тоже увеличим размер. Важно понять одну вещь. CSS не создает элементы. Он работает с теми, которые уже есть на странице. Все наши стили применились, и на странице мы увидели изменения. Сейчас будет немного теории, но я объясню все максимально просто. Когда браузер загружает страницу, он сначала читает HTML и формирует из него структуру страницы. Потом он читает CSS и смотрит, к каким элементам эти стили применить. После этого браузер объединяет структуру и стили и показывает результат на экране. Тебе не нужно сейчас запоминать термины. Главное понять логику. HTML плюс CSS равно итоговая страница. Что такое CSS правило? Каждое CSS правило состоит из трех частей: селектор, свойства и значение. Селектор говорит, к каким элементам применять стили. В данном примере мы применяем стили к заголовку и к параграфу, обращаясь к ним по селектору H1 и P соответственно. Свойства — что именно мы хотим изменить, а значение — как. Например, для заголовка мы хотим изменить что? Цвет. На какой? На красный. И размер текста font size на 90 пикселей. В следующих уроках мы будем разбирать это более подробно. А сейчас главное понять общую идею. Частая ошибка новичков — ожидать, что CSS сам что-то сделает. Если элемент не выбран селектором, стиль не применится. В нашем примере давайте изменим H1 на H2, например. И заметим, что стили к нашему заголовку H1 не применились, потому что мы к нему не обратились, либо обратились неправильно. Изменим назад, и на странице опять появился красный заголовок. Еще одна ошибка — путать роль HTML и CSS. HTML не про цвет и красоту, а CSS не про структуру. Если разделять эти вещи в голове, дальше будет намного проще. В данном примере и HTML структуру, и CSS стили я пишу в одном файле HTML. Но в одном из следующих уроков я покажу, как и где правильно писать стили и каким образом подключать сторонние CSS файлы. И это будет интересно. Давай закрепим сегодняшний урок маленьким заданием. По ссылке к данному уроку я прикреплю этот HTML файл. Под комментарием заголовок и текст тут добавь заголовок H1 и параграф своего текста. А под комментарием стили тут поменяй цвет заголовка и увеличь его размер. Также задай цвет, который тебе нравится, для параграфа текста. Неважно, какие именно цвета и размер. Важно, чтобы ты увидел, как CSS влияет на страницу. Если что-то не получается, пиши в комментариях. В этом видео мы разобрали, что такое CSS и зачем он нужен. Это была база. Без нее дальше идти бессмысленно. В следующем уроке мы разберем варианты подключения CSS файла к HTML, потому что без этого стили просто не будут работать. Если ты идешь вместе со мной, просто смотри уроки по порядку.